по дороге пустынной обочиной, где лежат золотые пески, что ты бродишь, такой озабоченный, умирая весь день от тоски? Вон и старость, как ведьма глазастая, притаилась за ветхой ветлой, целый день по кустарникам шастая, наблюдает она за тобой. Ты бы вспомнил, как в ночи походные жизнь твоя, загораясь в борьбе, руки девичьи, крылья холодные, положила на плечи тебе. Милый взор, истомленно внимательный, залил светом всю душу твою. Но подумал ты трезво и тщательно и вернулся в свою колею. Крепко помнил ты старое правило: осторожно по жизни идти. Осторожная мудрость направила жизнь твою по глухому пути. Пролетела она в одиночестве где-то здесь, на задворках села, не спросила об имени, отчестве, в золотые дворцы не ввела. Поистратил ты разум недюжинный для каких-то бессмысленных дел. Образ той, что сияла жемчужиной, потускнел, побледнел, отлетел. Вот теперь и ходи, и рассчитывай, сумасшедшие мысли тая, да смотри, как под тенью ракитовой усмехается старость твоя. Не дорогой ты шел, а обочиной, не нашел ты пути своего. Осторожный, всю жизнь озабоченный, неизвестно во имя чего. Вон и старость, как ведьма глазастая, притаилась за ветхой ветлой. Целый день по кустарникам шастая, наблюдает она за тобой. Спасибо.